Практично усі учасники цього фестивалю це маленькі дівчата. Найменше із них у сьому році виконується сім. Але на килимі вони роблять такі складні фігури, що не на під навіть дорослим. Як їм це вдається, дізнаємось зараз. Зараз ми знаходимося на манежі Запоріжсталі. Зазвичай тут проходять тренування або навчання видом спорту. Але сьогодні тут проходиться український фестиваль з художньої гімнастики. Зібралось чимало глядачів. На що вони прийшли подивитися? Зараз дізнаємося. Розкажіть, будь ласка, з чого ви вирішили зробити це мероприятие? Що ти так що Це що сьогодні? Я... Я... Скажите, вы, ласка, что сегодня выдбываете? Сегодня мы проводим всеукраинский первый всеукраинский фестиваль по художественной гимнастике имени княгини Ольги. Идея пришла внезапно, спонтанно провести подобный фестиваль первый раз, потому что аналогов такого в нашем регионе не было, поэтому ответственность у нас возлагалась высокая. Я искренне надеюсь, что несмотря на накладки, мы оправдали доверие участников и тренеров. Расскажите, сколько участников, в каких вид и микрофон максимально ближе к лицу? Расскажите, пожалуйста, а сколько участников принимает фестиваль, и а какие их вид? Поскольку мы планировали провести фестиваль в один день, то больше, количество участников больше 100 мы не ставили. Как раз 100 человек у нас и приехало. Возрастная категория от 2003 года до 2008 года рождения. Что нужно уметь для того, чтобы принимать участие в этом фестивале? Конечно же, нужно уметь себя репрезентировать, нужно уметь соревноваться. Нужно уметь соревноваться на выездных соревнованиях. Конечно же, нужно побороть свой мандраж и так далее. Ну, это любое соревнование оно подчеркивает итог любой гимнастки, любого спортсмена. Поэтому наш фестиваль как раз дает возможность обкатать программу, уже имеющуюся перед действующими чемпионатами запланированными, которые находятся в календарном плане, утвержденные уже Министерством молодежи и спорта. Поэтому команды собрались очень сильные. Я это вижу уже сейчас выступает 2008 год. Первый год по порядку сегодня. Сильные дети. Очень рада, что приехали такие команды. Для нас большая честь. Треба від участников фестиваля? Уже спрашивал, треба. Утримаю. А. Утримаю. А, за участники а. да. да. а. за цей фестиваль? Участники фестиваля обязательно утримают памятные призы. Каждая участница у нас получает наградную футболку с эмблемой фестиваля. Конечно же, у нас футболки, мы выбрали черные, белые цвета. Цвета фестиваля корпоративные у нас грязного оранжевого цвета, то есть охры. Ну, получилось красиво, думаю, что участницы останутся довольны. И представьтесь, пожалуйста, имя, фамилия, должность в рамках мероприятия. Представьтесь, пожалуйста. Рыкун Ксения Андреевна, главный судья соревнований Всеукраинского фестиваля художественной гимнастики имени Книги Ольги. Спасибо вам. Дякуем вам. Еще вещь у художной гимнастики. Расскажи нам, что самое интересное в гимнастике, почему ты решила ей заниматься? Мама, как показала, мне гимнастику. Девочка Посылай. выступала с булавой. Я захотела тоже быть, а мама сказала чемпионат. Вот, гимнастки могут стать единственными из всех других спортов. Тебе нравится заниматься? Да. А почему? Расскажи мне. Расскажи мне, какое у тебя платье? А? у тебя платье расскажи. У меня нету платья. У меня костюм. Костюм? А где ты его шила? Ну, где тебе его пошили? Где вы его покупали? Тебе нравится, как ты выглядишь? Да. А расскажи нашим зрителям. Они же тебя не видели в костюме. Расскажи. Скажи, а вот тебе а, подружки твои завидуют, когда ты занимаешься гимнастикой, когда ты выступаешь в кусты? Завидуют. А это не страшно. А как ты думаешь, что у тебя получится заниматься? Получится. А что мне для этого надо уметь? Много надо уметь все, все делать. Если у тебя что-то не получилось, надо не плакать, а поверить в себя и делать и еще раз попробовать. А, ну, ты супер. Скажи только, пожалуйста, в микрофончик. Как тебя зовут? Меня зовут Лера. Спасибо тебе, Лера, ты молодец. На бищетце и від спорта схожи на сучастные квесты. Не треба куда-то і еще-то найти. Пропоную всему переконатися. Зазвичай учасників набагато більше, але сьогодні спортсменів злякала погода. На вулиці досить холодно, та вони звикли й до таких погодних умов. Зізнаються, потім буде навіть жарко. А це КП або контрольний пункт. Отаким От компостером учасники роблять позначки. Участь у спортивному орієнтуванні прийняла вся знімальна група Kids News. І нас не злякали ані дощ, ані град. Мене звати Тоня. Як довго ви займаєтесь такими квестами? Спортивным ориентированием я занимаюсь недавно. А вообще знаю про это давно. У меня и папа, и мама участвуют в спортивном ориентировании с молодости. Это тяжело? Нет, это доставляет огромное удовольствие бегать по лесу. И когда ты пробегаешь дистанцию, ты сам в шоке от того, что ты пробежал так много и так быстро. Даже по кругу, вот, например, когда ты выходишь утром бегать, утром, да, на пробежку, то ты столько не пробежишь. А здесь ты пробежишь, потому что у тебя есть цель, ты бежишь от, от КП до КП, и в итоге ты потом смотришь результаты сплита и можешь даже оценить, какое время ты потратил, и где надо было меньше думать, а быстрее бежать. Вам не холодно по такой погоде? Ну, разогреться, а потом даже жарко, хочется раздеться до майки. Спасибо. Спасибо большое. Пожалуйста. Здравствуйте, представьтесь, подожди, пожалуйста. Подожди, подожди, подожди. Давай. Здравствуйте, представьтесь, пожалуйста. Добрый день, Шпартюк Илона. Что такое спортивное ориентирование? Спортивное ориентирование – это, это вид спорта, которым нельзя так просто заниматься, нужно иметь какие-то определенные способности к этому. Очень интересный вид спорта, очень способствует здоровому образу жизни. Если хочешь быть здоровым, нужно обязательно заниматься им. Это тяжело? Ну, Но... В плане физически, да, довольно-таки тяжело. Если начинать этим заниматься с детства, то не очень. а мне холодно? Нет, не холодно. Расскажите, а что нужно сделать? Расскажите, что нужно сделать? Ну, для начала нужно, наверное, записаться в секцию спортивного ориентирования. Я занималась еще у себя дома в Приморске этим и сейчас переехала жить за Запорожье и также продолжаю заниматься в кружке пешеходного туризма правда но спортивное ориентирование не бросаю со скольки лет вы занимаетесь и сколько вам лет сейчас занимаюсь с восьмого класса сейчас мне 17. и сколько это ну уже шестой год что спасибо большое спасибо, не за пожалуйста. что будь ласка Пух, Лилия Васильевна. Регалии надо вам да -да -да. давать, да? Регалии, пожалуйста. Расскажите, будь ласка, еще такая спортивная. Я расскажу, кто я такая. Мастер Прежде спорта я. СССР. Чемпионка СССР, чемпионка Украины, чемпионка мира. Недавно в Швейцарии, но ну, уже чемпионка мира. Но судья национальной категории. Очень люблю ориентирование, занимаюсь им много-много лет. И я национальную категорию получила как дистанционник. Поэтому поставить дистанцию это очень творческая работа. И сделать такую, чтобы она всем понравилась и захотелось прийти еще, это вот мое хобби. Расскажите, будь ласка, что такое спортивное ориентирование? Спортивное ориентирование – это, это классический... Я вам машину залетаю. Сейчас опять сразу вопрос. Значит, спортивное ориентирование это пересечение, это передвижение по пересеченной местности с помощью компаса и карты. Это те атрибуты, которые нам нужны. Значит, мы получаем карту. Карта необычная, а карта специально подготовлена для ориентирования, на которой нанесены все мелкие предметы, которые являются как бы привязками и по которым человек может бегать опознавать их на местности и искать ту точку, в которую ему надо прийти. На карте нанесено вот классический вид, это дистанция в заданном направлении. что вот сегодня дистанция в заданном направлении. На карте нанесены точки и соединены они линиями. Кружочки. В центре кружочка стоит контрольный Про карту пункт. Да, хорошо, да. хорошо. На кафе. Что они Значит, на. Что они на кафе? Расскажи, чего они шукают на КП? Что они шукают на КП? Они шукают не на КП, а сам контрольный пункт они ищут. То есть они, получив карту, могут передвигаться по незнакомой местности, прийти в любую точку. Раньше это был при, при социализме это был вид спорта, которым, который доминировал в во воинских частях. То есть ты попал куда-то, да, за границей, где-то там, и ты можешь тебе, ты получил карту, ты можешь прийти в точку. Вот это такой очень интересный вид спорта. Чем он интересен? Он развивает творческие, э, творческие навыки у человека. То есть ты не просто вот как в легкой атлетике взял и побежал, да? А ты должен, у тебя голова на первом месте, а на втором месте ноги. То есть голова диктует ногам, куда идти. Но Другого такого вида спорта нету. Это корыстно для здоровья. Что? Это корыстно для здоровья. Да не только корыстно, просто необходим для здоровья и даже для склероза, <свят> потому что мозги работают до глубокой старости. У нас самый старший участник, он сейчас травмирован, не пришел. Ему 83 года. Анатолий Колодин. А Самый старший. Самый старший 83. А младший? Самый младший. Ну мы проводим в зависимости от того, какие группы приходят, начиная с 10 лет младше нет. 10, э, интервал через два года. Группу 10 бегут все, кто младше 10. Группу 12, М и Ж, мальчики и девочки. 56, 0, 8. Почему она так много? А? Зачем она так много? Да на самом деле она рассказывает Я про всю эту, эту есть. Да. Хорошо. Все, мы Расскажите, будь про карту. Карта в спортивном ориентировании. Это не та карта, которыми мы привыкли пользоваться. Она рисуется специально ориентировщиками, которые понимают, что им нужно показывать. Вот. Дается техническое задание на эту карту. И на карте очень все детализировано. То есть эти карты все крупномасштабные. Обычный масштаб убирайте. Обычный масштаб, по которому мы сейчас бегаем, это на дистанции, Таня, на дистанции. Это масштаб десятитысячный. То есть в одном сантиметре карты получается, что 100 метров местности. Вот. Сюда. 57-56. Вот и ехали мне на 5 метров. 57, Сразу спрашивай про обозначение, которое здесь.

Да, Значит, сейчас мы бегаем по... Вот сегодня мы бегали по, по карте масштаба семь тысяч. То есть в одном сантиметре карты 75 метров местности. И очень э, ориентировщик должен все это переработать, знать. То есть он знать должен, замерить, визуально замерить, сколько от КП до КП. От КП... От КП это контрольный пункт, да? А вы можете... Да рас... шо... А, ну да. А можете расповести еще за кружочкой на карте? Кружочками обозначается тот район, в который ты должен прийти, чтобы найти точку. В центре кружочка находится точка, в которой стоит контрольный пункт. Это фонарик высотой 30 сантиметров, диаметров тоже 30 сантиметров, красно-белый. Он хорошо виден, и над ним какая-то какая система отметки. Система отметки самая примитивная, это карандаши. Раньше были простые, теперь восковые, которые дождь не разрушает, вот. Но сейчас мы уже перешли к компостерам и к электронной отметке. У нас в области уже есть электронная отметка. То есть мы получаем чипы и прибегая, там станция, к дереву крепится или к столику, к столику так, у нас к деревьям мы крепим. И ты чип вставляешь в эту станцию, получается отметка уже на финише. И так от КП до КП. Но в основном у нас сейчас компостер. Вы видели компостер так. на КП и это называется крокодил, крокодильчики. Вот, они с карточкой бегают, участники, и сдавая карточку, я вижу, правильно они прошли контрольные пункты, или неправильно, в заданном направлении, или перепутали, тогда они снимаются. Да? А что это за червоние полосочки? Что-что? Где полосочки? Червоние полосочки, очень богато их. Червоние... А, -а, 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 -а. <плес> это горизонтальки. Горизонтальки – это те линии одинаковых значений, как бы превышения местности, и эти линии вымышлены, их на местности нет. Это горизонтали, при помощи которых люди придумали такое, рисуют рельеф местности. То есть одна горизонталька на одной высоте, ну, у нас, видите, у нас тут ровно, мы вот здесь, и у нас тут ровно, тут нет горизонтали, а это склон к Днепру и склон к Днепру вырисовывается горизонтальками. Каждый овражек, каждый, каждый бугорок, он обозначается этими вымышленными линиями. Но вы представляете, сколько ориентировщик должен знать, какое развитие творческое мышление у него. Это если он глянув на карту, да, он видит местность, он видит горы, он видит лощины, он видит болото, он все видит. То есть это как вы читаете книгу, получаете информацию, так ориентировщик, взяв карту, получает информацию о местности полностью. Всё, Дякую. Спасибо большое. А вы знаете, что такое День матери? Конечно. В мае месяце будет. Не помню число, но знаем, где в мае месяце будет День матери. Здесь Спасибо. Это а насколько для вас это важный праздник? Ну, не знаю, важный или нет, уже как 8 марта, но... И этот день считается очень приятным. Мы в другой раз даже дочка, по крайней мере, меня всегда поздравляет. Мне приятно, когда меня поздравляет. А что бы вы советовали пожелать своей маме на этот праздник? Ну, мамы моей уже нет. Ну, а всем остальным матерям, чтобы детки их любили, чтобы хорошо учились, ну и уважали и все остальное. Спасибо, Спасибо большое. большое. Ты знаешь про День матери? <женства> да. Когда его отмечают, и что это за праздник? Это праздник, когда всем. Когда поздравляют матерей с Днем Матери, его отмечают весной. Что бы ты пожелал всем матерям? Чтобы они были счастливы и их слушались дети. <Post reachathon> а своей маме что бы ты пожелал? <programme> Сейчас. Много денег. Эм... Расскажи, как ты любишь свою маму. Э, я ее очень люблю. Э, я ей каждый день делаю подарки, выжигаю картины, э, вырезаю из фанеры разные э, разные предметы, салфетницы, рамки под фотографии э, и остальное. Спасибо. Большое. Спасибо. Хотела бы подарить... А, а бы ты хотел? Рисунок. Я бы нарисовала бы природу и написала то, что. Нельзя загрязнять природу, и лучше в этот день ходить пешком и дышать свежим воздухом, потому что машины выделяют бензин, химические вещества заводы выделяют, и загрязняют воздух и природу. Как ты любишь свою маму? Ну, я люблю ее очень сильно. Почему? А почему? Потому что она добрая. Красивая? Да, а очень ты? красивая. Будешь отвечать? Ты знаешь про День матери? Да. А как бы ты его отметила? Я бы ее нарисовала очень красивую и подарила бы ей конфеты. А что бы ты ей пожелала? Я бы ей пожелала здоровья, счастья, чтобы она выросла красивая. Спасибо большое. Знаешь ли ты про день матери? Да, конечно. Этот прекрасный день 2 воскресенья э, мая. Э, да, знаю. А, что бы ты пожелала своей маме? Ну, во-первых, я пожелала своей маме здоровья. Чтобы у нее послушные были дети, дочь, как я э, Ну счастье женского счастья. Ты будешь ей что-то дарить? Ты будешь ей что-то дарить? Я думаю, да. Я подарю ей маме подарок сделан своими руками. Это самый чистый искренний подарок. Расскажи о, своей... Расскажи о своей маме. Моя мама добрая, веселая, умная, начитанная. Ну и как и все мамы, она очень любимая и любящая. Чуть-чуть это? А. а, знаешь, не знаешь. Вообще весной отвечаю. Давай. Знаешь ли ты про День матери? Ну да. А что бы ты подарил своей маме? Не знаю, там. Ну, может, цветы, там что-то такое. А что бы ты пожелал своей маме? Добра, здоровья. Чтобы дети были послушные. А расскажи про своей маме, пожалуйста. Что? Она у меня добрая. Mm. Любят, ну, да, красиве, щоб ну любить, щоб слушались. Спасибо большое. Весь світ готується до дня матері. Про те, як будуть його празнувати запоріжці, ми поцікавилися у них самих. Доброго дня. <різь> да, доброго дня. <різь> Що стало ну, приводом для створення цього шоу? Слухайте, ну ми довгий час грали в телевізійному кавені. Після чого ми вирішили, що потрібно робити щось своє. Взагалі по життю потрібно робити щось своє, те, що приносить задоволення. Шоу і виступи на сцені в рамках свого шоу приносять задоволення. Ми цим і займаємось. Звідки з'явилася ця назва? Мама хохтала шоу. А ми довго сиділи з хлопцями і думали, як назватись так, щоб назва повністю відображала всю суть, чим ми займаємось. Це була перший критерій. Суть чим ми займаємося. Друге щоб воно мелодійно звучало. Тобто там Голосні приголосні чергуються, так легше легше говорити так. І третє, це те, щоб не було взагалі такого слова до цього. Тобто, якщо ти в Гуглі вводиш чи в Яндексі, мама хохтала» перше випадає. Як ви потрапили ну, в цей жанр? В жанр гумору це ще зі школи пішло. Я тоді, у нас була шкільна команда, я мріяв особисто я мріяв туди потрапити. Мене з першого разу не взяли, потім старші рібята всі випустились, і я створив свою шкільну команду, якою ми стали чемпіонами. Це все пішло ще зі школи: любов до сцени, любов до, до того, щоб смішити людей. Як можна потрапити в вашу команду? Я думаю, що у вас буде команда ще, біг, ще краще, ніж мама хохотала, якщо ви цього самі захочете. Це дуже-дуже багато хто запитує і пише, я всім відписую. «Ребята, на що ми вам, ми старі. Ви можете зібрати щось нове, щось своє і бути сам собі, сам собі там режисером, сам собі начальником. Ми старі, ми до не потрібні. Які плани на майбутнє? Плани зняти фільм. Плани зняти фільм, зняти тревел шоу і ще е, декілька серіалів. Це на найближче майбутнє. Дякую, дякую вам. Можем... Добрый день. Расскажите. Пожалуйста, расскажите про ваше детство. У меня очень много разных интересных историй, связанных с детством. Я очень часто пишу разные истории, рассказываю их на сцене. Вот сегодня, кстати, буду рассказывать несколько таких историй, прям как-то жанр такой стендап. Вот. Дякую. А что детство вы занимались жанром комедия? Можно так сказать, да, я с самого детства, ну, с молодости уже рассказывал анекдоты друзьям. Они говорили, у, у тебя хорошо получается, я думаю, надо попробовать, и вот э, я здесь. А как выникла назва «Мама хохотала»? Ой, это сложный вопрос, потому что э, «Мама хохотала» э, организовалась и буквально через... Э, э, полгода я попал в эту студию. мне вот ребята взяли. Олег, приди ко мне, подойди сюда. Вот он точно знает, как выникла назва «Мама хохотала». Олег, подойди сюда. Это дитяче телебачение? Поэтому... Вот. Олег все поподробнее расскажет. Зібралися, посидели, подумали, вирішили, что мама хохотала прикольно. По дитячому так. Да. Дякую. А как вы начали работать на НЛО ТВ? И, ну, как-то мы занимались таким жанром, как стендап. В Україні. І от зацікавили НЛО-ТВ, така молодіжна нова хвиля стендапу. А потім ми трошки переформатували наші виступи і вже перейшли в такі номера, от, показувати. Ну так, в принципі, ми зустрілися. А чи кожен може стати учасником вашої команди? Ну, е таке питання. Ми якби. ради до співпраці, ну вот участок нашей команды, ну вот Юра пришел. Много, да, да, много желающих да. есть, которые, да, я хочу, я прям вот все, и вот за студию, мама хотел все. Но буквально через несколько, там через неделю они все отпадают, то есть не хватает желания. А у кого есть желание есть, я чисто на собственном опыте могу сказать, что да, это возможно попасть в студию, мама хохотала. А какой проект является наиболее популярным то наиболее Наш чи взагалі? Можна було сказати «Ліга сміха», так? Ну, ми не будемо піарити. Ми не будемо. Наш найпопулярний продукт – це «Мама Хатала Шоу». Це один із лідерів собственного производства на каналі. Один із лідерів рейтингу на каналі. А які ви маєте плани на майбутнє? Творчо розвиватись, трошки рости, ширитись і Больше и больше смешить да. людей, бивший, все бивший, больше больше людей. захватывать аудитории, все больше и больше радовать улыбками людей, которые приходят на нас посмотреть. Ну, в принципе, да. Снимать больше телевизионного продукта, также, возможно, собственные есть, конечно, задумки такие. Приоткрою, как говорил один из наших, приоткрою небольшую завесу. Хотим снять прокатное кино. Полнометражный фильм. Полнометражный, да. да. Дякую, і останнє питання. А якщо ви е, жарт не вдався? Що ну в принципі світ на цьому не закінчується. Треба трошки подумати. Ну трошки неприємно, знаєте. Ну але а в якому плані <зас> жарт не вдався? Ну не зайшов. Ну не посміялись люди з нього, да? Так, не здивував ну, людей. Знаєте, треба написати три ще смішніших і тоді вже здивувати людей. Отак. Мы часто пишем ситуационный юмор, там сама ситуация уже забавная. То есть можно не за заржать, как говорится, а-ха-ха. можно просто хм, интересно. А такого, что прям вот не было такого, что не смешно, ну, это редкость, я думаю. Да. Yeah. Дякую. Ось так ми познайомилися із учасниками комедійної студії Мама Хохотала. Вони всі такі різні, комедні, забавні, але всіх їх об'єднує одне гумор. Отже, хохотала не тільки мама, а й вся знімальна група Kids News. Ми не знали, як провести цей холодний весняний вечір. Але дізнавшися, що мама Хохотала шоу розпочала всеукраїнський тур саме з Запоріжжя, ми, не гаючи часу, відправилися одразу до них.